помните, как в той песне «Машине времени» твой костер должен гореть долго или ярко? Я бы здесь подошел бы с философской точки зрения. Потому что, например, да, вот на моем опыте я долго очень ярко горел. Но потом я подумал, я как многодетный отец, да, у меня там сообщество, а насколько сильно я хочу обогревать весь лес? Насколько сильно, интенсивно я хочу эту жизнь проживать? Ведь интенсивность, она в разном, да. Кто-то в спорте до последнего издыхания, кто-то там, не знаю, с крыши прыгает там с парашюта, кто-то full depth заходит на 100-м плече. То есть степень интенсивности у всех разная.